На канале Бтб выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. На протяжении дня российские боевики несколько раз обстреляли позиции сил АТО, сообщает в СНБО. Артиллерийский и танковый огонь велся в районе Червонопартизанска. Дважды с минометов и танков были обстреляны позиции украинских силовиков в районе Амвросиевки. Также дважды с российской территории обстреляли наших пограничников в пункты пропуска Должанский и Успенка. Кроме того, террористы из установок ГРАД продолжают вести огонь по аэропорту Донецкой позициям сил АТО возле Авдеевки. Спикер инфо Центра СНБО Андрей Лысенко сообщил, что в километре от границы с Украиной Россия установила зенитно-ракетный комплекс АСА. Этот комплекс предназначен для прикрытия сил и, сил и средств мотострелковой или танковой дивизии во всех видах боевых действий. В зависимости от модификации комплекс ОСА несет от 4 до 6 зенитных управляемых ракет. Дальность действия до 9 километров, скорость полета до 420 километров в час. До 420 километров на годину. Армия освободила Степановку и Мариновку на границе с Россией, сообщили в штабе АТО. Последний месяц оба населенных пункта переходили из рук в руки. Силовики не исключают, что террористы попытаются их захватить снова. Однако без контроля над курганом Саурмагила боевики не могут особо влиять на ситуацию в районе, заявили в штабе АТО. Ранее силовики освободили от боевиков поселок Новый Свет в Донецкой области, а в районе Суходольска на Луганщине украинские военные уничтожили вражеский град. Северодонецкий добровольческий батальон Луганска обезвредил группу боевиков. Среди военных один раненый, со стороны террористов 15 убитых. В районе Шахтерска попала в засаду колонна украинских десантников. Военных террористы обстреляли с четырех сторон. Состоялся бой, в котором погибли 10 военных, 13 ранены, 11 пропали без вести. Об этом сообщили в Минобороны. Десантников вместе с ранеными и погибшими вывезли с места обстрела. Подразделение уже в безопасном месте, отмечают в ведомстве. Более ста международных экспертов сегодня добрались к месту падения самолета. Сейчас они ведут специальные работы по исследованию территории, где находятся обломки Боинга, сообщил вице-премьер-министр Владимир Гройсман. Тем временем премьер Австралии Тони Эббот заявил о том, что за последние сутки на месте катастрофы были обнаружены ранее не найденные останки пассажиров. По данным МИДа Австралии, международным криминалистам предстоит разыскать еще около 80 погибших и личные вещи жертв. Хочу забыть. Was... Хочу заметить, что несмотря на некоторые провокации, миссия работает. Комиссия выполняет свои функции. Мы надеемся, что все, что нужно будет сделать, все будет сделано в кратчайшие сроки. Для того, чтобы дать ответ на вопрос, где тела невинно погибших людей, в том числе установление причин того, что случилось в небе над Украиной, а также возвращение вещей, которые временно находятся на территории, временно под контролем террористам, и возвращение вещей после экспертизы домой. А також і поверненні речей, які знаходяться поки що на цій території, яка тимчасово контролюється терористами, повернення речей до після відповідної експертизи додому. Поддержка России сепаратистов на востоке Украины очевидна. Об этом заявила министр иностранных дел Австралии Джулия Бишев в эфире телеканала ABC. В частности, это подтверждает наличие у террористов современного оружия. Также Бишев обратила внимание на то, что среди боевиков на Донбассе есть много профессиональных военных. При этом в Австралии не заметили изменений в политике Кремля в отношении Украины после катастрофы пассажирского «Боинга». В вопросе поддержки Украины Евросоюз действует решительно и консолидированно. К такому мнению пришли президент Украины и канцлер ФРГ во время телефонного разговора. Петр Порошенко поблагодарил Ангелу Меркель за ее значительные усилия в урегулировании ситуации на Донбассе. Меркель, в свою очередь, высказала слова благодарности главе украинского государства за организацию доступа экспертов к месту падения самолета рейса МЧ-17. Президент Украины сообщил, что вчера и сегодня международный эксперт при поддержке миссии ОБСЕ работают на месте катастрофы. При этом украинская сторона придерживается задекларированного режима прекращения огня. Сто лет с начала Первой мировой войны. В связи с этой датой президент Петр Порошенко обратился к украинцам. Глобальный военный конфликт 20 века унес миллионы человеческих жизней, отмечает глава государства. И почти вся наша территория, разделенная между враждующими империями, стала театром военных действий, а украинцы были вынуждены воевать. На несколько фронтов. Поэтому важный урок, который мы должны вынести из этих кровавых событий, заключается в том, что только независимая, соборная и сильная Украина является залогом от братоубийственного противостояния в чужих войнах, подчеркнул президент. Сейчас мы снова вынуждены оружием защищать независимость от внешних посягательств, ломать имперские планы другой страны. Убежден, что украинцы с присущим им свободолюбием и патриотизмом сумеют отстоять свое государство, восстановить и защитить его территориальную целостность. Мы стремимся и в дальнейшем развивать свою страну, равноправного члена большой европейской семьи, которая, пройдя сквозь пламя войн и другие тяжести, выбрала путь единения, мира, демократии и прогресса. Это наш долг перед будущими поколениями, перед памятью погибших соотечественников. Слава Украине! По Львове СБУ задержала российского шпиона. Об этом сообщили в пресс-службе ведомства. Гражданин РФ по заданию российской военной разведки должен был создать агентурную сеть из числа бывших и действующих военнослужащих. Незаконно полученную секретную информацию злоумышленник должен был передавать своим кураторам из Крыма. А в Харьковской области пограничники задержали россиянина с топором и сигнальными ракетами. Он незаконно перешел границу и сообщил, что якобы хотел добраться в Винницу к своим родственникам. Но ни адреса, где они проживают, ни других подробностей указать не смог. Служба безопасности Украины не допустит предательства среди украинских офицеров в зоне АТО. Глава СБУ Валентина Леваченко предупреждает командование воинских частей о личной ответственности за любые подобные случаи. Напомню, 29 июля служба безопасности задержала офицера спецподразделения киевской милиции за пособничество деятельности незаконным вооруженным формированием. Уже установлено что во время пребывания в Донецкой области он передавал боевикам информацию о местах дислокации и передвижении подразделений, численности личного состава и расположении скрытых огневых позиций вооруженных сил Украины. Это один из предателей, которого СБУ выявила. Почему мы это обнародовали в этот раз? Не для того, чтобы слухи вокруг этого распространялись, а для того, чтобы четко предупредить особенно офицеров, особенно старших офицеров, которые сейчас находятся в зоне АТО, что предательства больше не будет. Бороться с коррупцией в Украине нужно кардинальными методами, уверены в Государственной фискальной службе. По словам главы ведомства Игоря Белоуса, в первую очередь стоит полностью перейти на электронную форму общения, чтобы минимизировать человеческий фактор. А процедуру налогообложения сделать простой и прозрачной. Чиновники убеждены, только общими усилиями правоохранительных органов, налоговиков и общественности можно достичь желаемых результатов. Исторический момент. Верховная Рада приняла изменения к налоговому кодексу. В частности, они предусматривают внедрение системы электронного администрирования НДС. Это значительно уменьшит объемы теневой экономики, уверены в Государственной фискальной службе. И это только первый законодательный шаг против коррупционных схем. Дальше планируют заняться отбеливанием зарплат. Буквально в середине августа, вы знаете, будет сессионная неделя с 12 по 15. Будет направлена вторая инициатива, которая не менее важна для нашей страны, чем НДС. Это единый социальный взнос, который направлен на отбеливание зарплат. Это даст нам уменьшение бешеного спроса на наличку, которая раздается в конвертах и выдается в виде зарплаты. А это как минимум 20 миллиардов в месяц. Побороть коррупцию – стратегически важное задание, которое сейчас стоит как перед государством, так и перед населением. В СБУ уверены, шаг за шагом, общими усилиями это реализовать возможно. И главной мотивацией должен стать мир на территории страны. Только на одном конвертационном центре, который остановили, работа которого была прекращена вместе с киевскими ведомствами, 5 миллиардов были его обороты. Но 700 миллионов гривен из них шло на финансирование сепаратизма и терроризма в Донецкой и Луганской областях. Мне кажется, это более чем мотивация для нас всех развалить и не дать таким схемам дальше существовать или в принципе возникать. В ближайшее время Государственная фискальная служба планирует упростить налогообложение для предпринимателей, минимизировать человеческий фактор путем электронного взаимодействия, а также уменьшить количество проверок на местах и провести кадровую реструктуризацию ведомства. Елена Деркач, Александр Банный, БТБ. Украинская диаспора в США сняла социальное видео, посвященное украинским военным и их близким. Главную героиню в ролике сыграла мисс украинская диаспора Соломия Крунь. В короткометражке девушка провожает своего любимого на фронт, а затем он возвращается живой и с победой. Эти две судьбы подобны тысячам других в Украине. Кроме такой патриотической поддержки, диаспора США будет добиваться более серьезных санкций в отношении России и потребует признания ДНР и ЛНР террористическими организациями, а Россию спонсором терроризма. Об этом в интервью «Голосу Америки» рассказал президент Ассоциации украинских юристов США Мирослав Смородский. Но анализ текущих событий смотрите далее в программе «Национальный интерес» сразу после финансовой информации.